Это просто небольшое интервью для заводской газеты. Всего лишь пара вопросов. Мистер Грей ждет вас. И как он тебе? Он вежливый. бы хотелось узнать о вас больше. Я самая обыкновенная. Это же очевидно. Мне нет. У меня непростое прошлое. Я не романтик. Ночи Мои вкусы довольно необычны. Боюсь, ты не поймешь. Откройся мне. До наших встреч я держалась за свой покой прозрачной, спокойной, простой рекой Но ты пришел, ты пустил мой вены Моя река превратилась в горный поток Ты показал мне, как прекрасен мир вокруг меня Шум воды, нежность ветра, красоту огня Без туризма не прожить мне ни, ни дня Без туризма не прожить мне ни, ни дня